Следующим комплектом в работу зашли 18 диски. Диски полностью песочили, отремонтировали, подготовили к покраске. Сейчас наносим черную грунтовую подложку, основной цвет будем красить американский графит, серо-антрацит. Финальным этапом строим порошковым лаком. Прошел цикл печи, 18 диски выехали. Под черной грунтовой подложкой сейчас идет процесс нанесения остального цвета. Дальше диски будем скрывать порошковым лаком. Прошел цикл печи, 18 диски выехали. Под основным цветом сейчас идет процесс покрытия порошковым лаком. В конце видео покажу готовый результат. Прошел финальный цикл в печи, показываю готовый результат комплекта 18 ремонтных дисков. В основном цвете американский графит, новый антрацит. Все получилось хорошо, красиво. Подписываемся на наш канал.